Эти кадры сняты в прошлом году в Севастополе на набережной Корнилова. Тогда под звуки классической музыки 250 пар кружились в вальсе. Этой весной традиционная акция «За победу танцуй до победного» пройдет в режиме онлайн. Приглашаем даму на танец. И Олечка, вторая, третья, четвертая. Виктория и Дмитрий Трембо участвуют в акции третий раз. Чтобы станцевать севастопольский вальс, в Крым приезжали из Мурманска. Расстояние не стало помехой и в этом году. Первый раз мы были вообще в отпуске и не совсем планировали танцевать. Но увидели на Большой Морской чудесные фотографии, постеры большие, и все, прям за 2 недели влились в поток. Очень хорошая, замечательная акция к Дню Победы. Конечно, мы, не раздумывая, приняли решение участвовать в ней. Готовиться к 75-летию Великой Победы команда Севастопольского офицерского бала начала еще в марте. Написали сценарий, сняли серию мастер-классов, чтобы участники могли танцевать дома, и дистанционно провели 2 репетиции. Каждый танец – это шаг к победе. Конечно, онлайн происходит все по-другому, особенно когда мы проводили мастер-классы, мы не видим наших участников, но мы очень надеемся, что они в этот момент нашли пространство в своем доме и пробуют вместе с нами. Вальс, танго, фокстрот и полька – это далеко не весь репертуар. Хореографы подготовили 9 танцев. В этом году акция проходит в юбилейный 5-й раз. Ее посвятили женщинам и их героической роли в борьбе с фашизмом. Идея прославить тех прекрасных девушек и женщин, которые добровольно отправились защищать Родину. Мы строим такой танцевальный Дом Победы, он именно так и выглядит. Разные квартирки подключаются к нам из самых разных городов, из самых разных часовых поясов. Прием заявок на участие в флешмобе закончился. 9 мая в 16:00 в прямом эфире онлайн закружатся в танце 50 пар со всех уголков России. Если вы тоже хотите принять участие, но не успели зарегистрироваться, включайте дома онлайн-трансляцию и приглашайте своего партнера на вальс. Мы работаем, но кто мешает отвлечься на несколько минут? Татьяна Балыкина, Алексей Староженко. Утро нового дня.